Леди, джентльмены, минутку вашего внимания, пожалуйста. Будем воспевать мою чудесную сестру. Боже ты мой. Лив. Спасибо, братишка. За тебя, Лив. Когда ты приходишь в этот мир с другим человеком, на что бы ты ни смотрел, к чему бы ни прикасался, этот человек всегда рядом с тобой. Послушай, Лив, это твоя ночь, ясно? Повеселись. И каким же образом? Просто пообщайся с другими людьми, потанцуй. Нет. Как я смогу быть вдали от тебя? Мир без этого человека кажется невозможным. Потеря близнеца должно быть запредельно сложное переживание. Я не могу быть здесь одна. Я не могу быть здесь без тебя. Ты никогда не будешь без меня. Кормите тьму. Вы не переживали особенно сильный стресс или волнение за последний год? Ты что-то приняла? Ты выглядишь больной. Ты поела? Нет, это нужно мне. Кормите пустоту. Я очень хотела бы поговорить с тобой. Я здесь не для того, чтобы новых друзей заводить. Кормите вину. Что ты делаешь? Он обещал мне, что мы умрем вместе, а я не умерла. Это не твоя вина. Это твоя вина. Кормите желание. Я бы никогда не причинил тебе вред. Я никогда тебя не покину. Главное — контроль. Уйди, ненадолго. Лив, устроено все не так. Ты должна так поступить, Лив. Ты мне обещала. У идеала есть цена. У меня что, уже не самые высокие оценки? Я все исправлю. Троян Белисарио, Том Фелтон и Бен Уинчелл. Пожалуйста, не покидай меня. Вскармливание.